Клиенту важно не просто продать квартиру. Квартиру надо продать вместе с сервисным обслуживанием. Поймите, у квартир бывают разные вопросы. Элементарно, от поломки крана до более серьезной проблемы, например, стиральная машина или ремонт. Найти квартирантов, квартиранты съехали, поменять квартирантов и т.д. и т.п. И если агентство морозится и вам не помогает в этом, тогда вычеркивать это агентство. Ребята, очень важно для вас получить полный сервис по недвижимости.